Слава под молится сейчас за нашу страну за украину мы благословляем благословляем территорию украины мы благословляем президента мы благословляем его команду благословляем всех начальствующих в украине во имя Иисуса Христа мы благословляем всех воинов которые Защищают Украину, и мы говорим, что Украина процветающая, Украина мирная, Украина благословенная земля, которая полна природными ресурсами, в которой открывается еще богатство, которое до этого не были открыты. Мы благодарим тебя за процветающую Украину, благодарим за то, что Украина, она дает, она дает прибежище другим народам. благословенную землю, и мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты, Господь Украины, Ты, Господь этой прекрасной благословенной земли. Слава Тебе, Господь! Мы, мы веряем нашу страну, в Твои святые руки, потому что Ты сказал, что Я пастор, и Вы ни в чем не будете нуждаться. Мы благодарим за то, что Ты есть наш пастор, и Ты есть пастор Украины. Благодарим Тебя за это. И мы сейчас поклоняемся, мы сейчас открываем свои сердца в поклонении. И мы говорим, что ты, Господь наш, ты наше упование, ты наша сила, ты наша крепость, ты наша мудрость, ты наше убежище, ты, наше убежище, ты наша стола, и ты наше, наше великое приобретение. Благодарим Тебя, Господь, за то, что в нашей жизни Ты есть Царь. В наших жизнях Ты есть отец, Ты отец наш, и мы благодарим за то, что мы можем приходить к Тебе, мы можем разговаривать с Тобой, мы можем иметь общение, и мы можем получать ответы от Тебя, мы можем делиться с тем, что у нас есть на сердце, и Ты, Господь, отвечаешь нам, мы благодарим Тебя за это. Спасибо Тебе, Господь, спасибо наш Папа за то, что Ты, Ты Время, ты никогда не опаздываешь, мы благодарим тебя за это.